Вот, посмотрите, снегопад продолжается. Посмотрите, как. Какая падает потихонечку. Падает. Вот там написано «Новый хан». Вот с этой стороны Банска я еще не знала. Такого я еще не видела. Как в той песне поется: «Последний нонешний денечек, гуляю с вами я, друзья». Решила я напоследок зажечь камин, посидеть возле него. Тепло, хорошо. Вот уже стоит сумка моя, которую я сейчас уже начала собирать. На сковороде шкварчат шкварочки. Вот так у меня вечно шкварочки, да еще и шкварчат. Вот, нарезанная вот у меня свининка, сейчас пожарю, картошечку отварю. И на сегодня, на завтра сделаю. Все уже раздала, отдала. Вот так. Продолжу я свое повествование уже в Израиле. А теперь смотрите, что я делаю в камине. Вот. Тут полежки горят, а тут мяско жарится. Потом покажу, что получится. Вот такое у меня получилось мяско в камине. Тут кусочек уже попробовала. Я люблю именно такое было, чтобы слегка такое медиум. Дело в том, что я даже раньше мы ходили на шашлыки, я начинала кушать мясо сырое из ведра. Тонко резала. А сейчас я вам покажу подарочки, которые я купила. Некоторые подарки. Я потихоньку начинаю обзаводиться национальной посудой. Мне очень нравится. У них все в одном стиле расписано, керамическое. Очень мне нравится. И соль. Вот это специи. Это разноцветная соль. Она вот так вот красивенько оформлена, сделана. Это называется шарина соль. Шарина по-болгарски. Это пятнистые, разноцветные. Вот такой вот. Это соль. А сейчас я вам покажу необыкновенный презент. Вот, видите, коробочка. На ней написано «Лукансковые бонбонки», конфетки. Вот такие тут внутри конфетки, вы видите? Вот, внутри конфетки. Я сейчас постараюсь прямо вытащить эту пачечку. То есть дарите вы друзьям конфетки, а когда они открывают и начинают кушать эти конфетки, они там находят вот такие батончики колбасные, сыровяленые, прессованные такие с перчиком, очень вкусные. А выглядят маленькими карамелечками. Вот такой. Я детям привозила когда-то. Очень прикольный подарок. Очень. Имейте это в виду, когда здесь будете. Все. Всего вам доброго. С вами была Галь. И конфетки из колбаски.